Слов нет. 9 мая. Люди отдохнули, костер не залили, не засыпали, не потушили. И вот теперь мы с ним будем, с костром, разбираться. Честно разбираться. Но надо растащить немножко, чтобы Я стащил уже. чем-нибудь присыпать. Угу. Вот, сволочь, вон то бревно как горит еще. Огоньки, смотри, какие. Вон. Огонь настоящий. Смотри, оно бревно внутри горит. Все, пылает аж. А воды у нас в машине сегодня нету уже. Паша, Ливы еще звонят. Сейчас. Саша немножко воды нашел. Ого. Алло, алло. Привет. И вас с праздником всех. Илья, теперь мы сегодня сейчас в лесу, мы с Тамарой тушим костер. Эти туристы не потушили, мы тушим чужой костер. Уже дело к вечеру, мы уже погуляли, выпили коньяка, отдохнули. Ну вот, теперь у нас проблема. А как ты там? Ага. Ага. Как называется? А где он? Знаю. Улица Студенческая, понятно. Угу. Ну да. Угу. Угу. А сколько ужин стоит это? Сколько ты заплатил за это удовольствие? Из интереса. Да, все. Ага, я люблю. Угу. Ага.